Йоу, всем привет, ребят! Сегодня на моем канале Симлака. С вами я, как обычно, как всегда, Самурай Фити. Сегодня в данном видеоролике мы отправились, опять же, в деревню, опять же, в поход. И сегодня, я думаю, мы пройдем еще дальше по тем же каньонам. Смотрите мой прошлый видеоролик. И я думаю, мы идем еще дальше. Некоторые минусы. Я заболел. Вообще, очень плохая новость. В общем, как обычно, всем удачи, приятнейшего аппетита дня и приятнейшего просмотра. Вот, плохая новость, я заболел, ребята. Это очень-очень-очень плохо повлияет на мою работоспособность в походе. ТК. Я буду дышать через рот, либо шмыгать все время. Это плохо. Так вот, еще минус. Я забыл взять с собой штатив. И все, теперь статичной съемки не будет. Либо же, я думаю, нам взять каких-нибудь камушков, какое-нибудь деревце. И там будем опирать, собственно, нашу камеру и будем там снимать. Сейчас по времени у нас 4 часа. Не. Как видите, снега у нас до сих пор нет. Очень плохо уже. Почти декабрь, а снега нету. Я соскучился по снегу, поэтому как выходит снег, получается, если будет возможность, сразу как выйдет снег, в ближайшее время я после ухода снега я постараюсь снять ролик. Потому что очень сильно хочу, чтобы я наснимал хорошего такого контента в снежном биоме. И так, ребят, сейчас мы... Извиняюсь. Сейчас мы подбираемся к спуску. И тут есть один маленький нюансик, который бы я не хотел произносить, потому что тут, я не знаю, как проходить, потому что это крышесносная штука. Тут, сейчас подойдем, я вам покажу. Ребята, знакомьтесь. Уху, моя братва. Что я сказал вообще? Ладно, не суть. Короче, тут целая орава коров, целая стая, целое племя, целое поселение. И мне нужно аккуратненько, пока они на меня смотрят вот так вот, я должен аккуратненько пройти мимо пастуха. Да, вот он пастух. Сейчас главное нам не наткнуться на быка, и все. Аккуратненько сейчас проходим и постараюсь снять для вас контент. Так, ребята, мы прошли через пастух. Сейчас мы, главное, нам не наткнуться на бычков. Я вижу, тут бычок есть один. Есть телята. Как видите. Нам главное сейчас аккуратненько пройти, чтобы никто на нас не налетел. Вот сейчас ближе ко мне всех. Это именно бык. С такими красными, краснющими глазами просто. Черный такой, знаете, он прям на дьявола похож. Ну, мы удачно прошли. И идем дальше. Так. Они странно на меня смотрят все. Какая же у меня паранойя начинается, ребят. Ну, вон, короче, они сзади нас. Как видите, вот мы идем. Вот они, бычки. Никто у нас не бежит. И мы спокойно себе идем. Так, сейчас я думаю, что сделаем, ребят. Мы пойдем, я думаю, дальше в поле. Прям углубимся в поля. Я думаю, мы насобираем по пути хвороста. И потом мы зажжем костер. Я думаю, мы сделаем офигительнейшее блюдо. Как будет привал, покажу, что у меня с собой есть. Вы охренеете просто, вы офигеете вообще. У вас никогда просто, у вас вкусовые сосочки просто офигеют вообще в край. Я не знаю, это вы никогда такого деликатеса не пробовали. Я тоже такого никогда не делал. Поэтому вместе с вами мы приготовим деликатес, который, думаю, в походе вам будет полезен. Либо же это какая-то фигня полная. Из подручных средств получится какая-то фигня. Ну, мы попробуем, собственно. И я вам продемонстрирую. Оценю по баллам. Скорее всего, от 1 до 10. Это будет от 1 до 10 этого. Как этого шефа-то звали? Я знаю. У нас будет, давайте вот от 1 до 10 этот Владислава. Самый сахар его. Короче, я куда-нибудь сюда фотку ставлю. Не знаю. Если не заленюсь, на монтаже ставлю фотку Владислава. Фу, подожди, Владислав или как он был? Святослав. Во, Святослава. Извиняюсь, Святослав. Вот, ставлю его где-нибудь здесь фотку и покажу. Вот. Будем оценить от 1 до 10 Святослава. И, собственно, посмотрим, какие у нас будут блюда. Если вам понравится данная рубрика, то будем снимать ее еще больше. Это будет, как думаю, это будет хорошая рубрика, в принципе. То есть готовить еду в походе из вообще несочетаемых продуктов. Сегодня я нашел продукты, которые такие
вроде не сочетаются, но мы попробуем, собственно, что-нибудь из этого сделать. Так, сейчас идем в данной ситуации, в данном биоме. Это просто поле, вон наш холм, любимый просто, через который мы любим переходить, идти по каньонам. Опа-на, ребят, и сейчас только что заметил один маленький нюансик. Мы не прошлись через пастухи, а пастухи здесь стоят. А они нам не нужны в край вообще. Стоп. Когда их только ставить начали, вот оно что. Или их обрезали, ладно, не суть. Короче, как дойду до холма, включу камеру. Так, ребят, мы уже подошли к холму. Я насобирал хвороста, то, что пока что в одну руку. И хвороста просто беру, короче, для розжига костра. Сейчас около холма уже. И сейчас, думаю, будем углубляться в каньоны. Неоднократно, ребят, в своих роликах говорил, это прекраснейшие просто, не знаю, масштабы. Смотрите, насколько это красиво. Просто, блин, свет у нас чуть-чуть моросит. Вот сейчас идем, вот это наш холм, до него идем и идем сюда. Если я вам сейчас покажу, если смогу, вот так вот. Вот куда я сейчас навожу камеру, вот там у нас каньоны. Вот это вот. Оп, все. Поехали дальше. Сейчас дойдем. Все будет норм. Я как одет? Сейчас я уже одел свои тактические штаны, кроссы. И оделся как? Сейчас, смотрите. Шапка, куртка, кофта и под ней термушка. То есть, как будто бы обычный сет, так скажем. Обычный сет, но это не обычный, более утепленный. Я заправил, как вы видите, свою кофту себе в штаны, чтобы воздух, который у меня там согрелся в кофте, не выходил. Чтобы было тепло максимально, особенно вечером. Я думаю, знаете как, сейчас даже поменяем чуть планы. И мы сейчас пойдем к каньонам. Возьмем какой-нибудь классный обзор. И думаю, запишем типа не знаю, не таймлапс, просто красивые виды запишу для вас. Буду сидеть и сжечь костер. Там же есть в натуре очень красивые виды. На холмы там, видите, да? Хотя тут таких присильных лесов, такого нету, но ладно. Собственно, разобьем типа небольшого лагеря, кстати. Оставим вещички буквально на 5-10 минут. Подсобираем хвороста. Всяких там, короче, для рожика всего. И поехали. Спускаемся в каньоны, ребят. Все, погнали углубляться. Вот, что я пока что собирал. По пути в одну руку другая камера держит. А в одной рукой все, что я смог пока что унести. Сейчас возьмем где-нибудь лагерь небольшой. И let's do this. Let's go просто. Короче, что-нибудь доделать. Что-то тут какой-то резкий спуск. Мне это немножко не нравится. Потому что тут не было тут такого резкого спуска. Что за фигня? Походу тут дождями подмыло чуть-чуть. Как-то прям все как-то глубже стало, что ли. Ну, сейчас найдем какое-нибудь местечко. В общем, ребят, я снял куртку. Положил ее на пятиточечник. Положил рюкзак. Оставшееся, что я нашел пока что, палки. Сейчас вот мы, видите, на каньонах стоим. Я даже покажу. Вот, видите, какие они глубокие, ё-моё. Тут, наверное, метра 4, я думаю. Тут нормально. Тут подмыло дождями, видите, тут серая такая полоска, скорее всего, смыла глину всякую со стен. Вот тут. Все, что было, все смыло. И сюда все. И потекло ручьями. Дожди были недавно, но думаю, тут есть нормальные всякие. Для розжига сейчас так вот возьмем, вот так вот, хоп-хоп, хоп-хоп. Возьмем и, в общем, таких мелких насобираем много. И поехали. В общем, ребят, огородил камеру. Ветра не должно быть слышно. Сейчас смотрите, что сделаем. Вот тут углубление у меня в земле. Я его сейчас глубже еще сделаю. Обкопаю, чтобы костер был вот тут вот. И потом, в общем, включу камеру уже с включенным костром. И я уже достану все ингредиенты. Йоу, ребят, короче, смотрите, я зажег костер наконец-то. Потому что был сильный ветер, он сдувал костер в пух и прах. Ну, мне удалось, я зажег костер. Вот, палки все закинул уже. И сегодня наши
Номинанты это кола. Я закрою вот так, чтобы не было видно. В общем, видите, кола. Спрайт. Вот. Потом 2 яблочка с рынка домашние. Доска, на которой я буду все резать. И пампушки с чесноком. Ребята. Собственно, начнем. Думаю, короче, запечь яблоки около костра. При этом поливая их вот этими прекрасными продуктами. Вот. И потом начинить ими пампушки с чесноком. В общем, не знаю, что получится, но начнем. В общем, ребят, за кадром я нарезал 2 яблока на четвертульки. И сейчас будет, думаю, займемся их запеканием. И я сейчас, думаю, даже придумал один способ. Сейчас вам покажу. Так, ребят, у меня уже разгорелся хорошо костер. Сейчас что делаем? Смотрите. Мы берем яблоки сейчас. Так, на всякий случай я взял палку вытаскивать их. Мы берем для эксперимента сейчас одно яблоко. Сейчас попробую закинуть его в костер. Давайте тут рядом положим его. Да, смотрите как. Я сейчас вытащу угли. Оттуда небольшие, немного. Выковали угли. На них я буду класть яблоки, собственно. Будем их там запекать и поливать. Будет такой, ну, прикольный способ приготовления. Сейчас прогорят там кое-какие бревна. Я у них заберу угли. И начнем готовку. В общем, не знаю, ребят, смотрите, как я сделал. Я, короче, взял яблоки, насадил на палочки и облил их обильно жидкостью, на которой мы их, собственно, уже и печем. Я их на углях именно, конечно, чтобы их не жарить. Вот это я только что перевернул, но у нас тут уже, видите, влага испаряется, но при этом внутри они пропитываются внутри вот так вот. И влага, вот они, получается, пропитываются, и влага снаружи испаряется. А сейчас еще, знаете, что придумал? Мы будем жарить пампушки. Вот такие, в общем, ребят, 2 замученные холодные пампушки. Они уже на холоде такие не мягкие. Сейчас мы их разрежем и будем жарить. Ну, думаю, мы их тоже польем и зажарим. Кратко говоря, ребят, немножко не подумал. Облил. А вы знаете, хлеб размокает, когда его облить. Вот я их облил сейчас аккуратненько. Вот так вот. Блин, чуть-чуть не про этого. Сейчас я долью чуть-чуть сюда. И мы их будем запекать. Видите, вот она сейчас запекается. Сейчас я ее сниму. Очень, ребят, вот я ее снял. Сейчас я попробую сейчас. Неплохо. В принципе, хлеб со вкусом, с привкусом такой колы. Отдаленно напоминает. Местами хрустящий и вкусный. Сейчас будем переворачивать яблоки. Так, ребят, смотрите, вот наш костер догорает уже. Вот булочка, собственно, которую я зажарил. Она именно вот обжарилась хорошенько. Чуть-чуть с углями, но ничего. Вот. У нас яблоки. Они уже, вижу, хорошо так пропеклись. Сейчас будем доставать их и делать бутик. В общем, вот он со спрайтом наш. Как показать так, чтобы было видно именно. Вот, видите, он хорошо так пропекся. Неплохо, собственно. Сейчас мы возьмем, положим на вот эту штучечку и съедим. Так, я вижу, что они прям пропеклись именно. По консистенции чувствую, они такие тверденькие стали. Хорошо. Так, теперь пробуем, ребят. Так, ребят, меня не видно, но вот он, бутик. Сейчас вот я ем. Так. Какой странный вкус, ребят. Это... Да неплохо, в принципе. Конечно, это... Если много съесть, просрешься. Но это вкусно, съедобно, в принципе. Это хорошо. Это очень вкусно. Но... Блин. Яблоки чувствуются, они прям... Чувствуется привкус спрайта такой, знаете, лимонненький привкус в яблоках. Вот. А булка, она как будто бы размякла, и вкус вышел. Так что со второй булкой, я думаю, мы чуть-чуть по-другому поступим. Сейчас увидите.
Так, с другой булкой, смотрите. Мы возьмем сейчас ее. Тоже обрежем. И вообще немного ее, то есть, пропечем. Мы ее сначала запечем, а потом только чуть подольем. В общем, эта булочка чуть-чуть у нас распеклась. Эту мы поставили на готовочку. Это тоже у нас чуть-чуть подрумянилось, так скажем. Не чуть-чуть можно, я считаю. Почему бы и нет? Сейчас чуть-чуть ее подержим. Блин, сейчас еще чуть-чуть. В этом заключается моя проблема. Я вот, так, сейчас чуть-чуть подрумянилось. Теперь мы их чуть-чуточку спрайтом обливаем. И потом яблоко достаем, пробуем. Так, ребят, вот он наш долгожданный бургер. Именно бургер. Сейчас буду его пробовать. Вид от первого лица не буду так показывать. Вот так вот вам покажу. То есть я вот кушу реально. Это намного вкуснее. Я сейчас более правильно, сосредоточенно сделал. Именно тут. Именно чувствуется в булочках спрайт. Именно яблоко с таким небольшим привкусом, такой сладостью колы. Это хорошо, в принципе. Да, в принципе, неплохо. Сверху, ребята, лайки. Я думаю, это достойно лайка. Убийство моего желудка, в принципе. Что еще у нас тут? Сейчас. Костер догорает. Мы идем домой, собственно, уже. Поели. Так, я слышу шакалов, ребята. Это очень нехорошо. Нам идти очень далеко, поэтому думаю, все, сейчас сворачиваемся и идем до дома. В общем, ребят, так вот заканчиваю наш видеоролик. В общем, я потушил костер, все нормально, сейчас пойду домой. Уже по темноте. Всем удачи, всем спасибо, всем пока, ребята. Подписывайтесь на мой телеграм-канал, ссылка в шапке профиля. В описании данного видеоканала. Ладно, всем удачи, всем спасибо, всем пока, ребят. Пожелайте мне удачи. Надеюсь, дойду домой. Или запишу продолжение уже дома. Тогда все хорошо. В общем, ребята, это был самый страшный поход. Я не знаю, я очень сильно боюсь, вы знали. Просто сейчас у меня 3% на телефоне. У меня начал виснуть фонарик. Я иду по абсолютно темноте. Я не помню дорогу, честно. Ну как помню, короче, да. По тем, короче, по встречным столбцам соседним, короче, вот. Я знаю, где, короче, дорога. Мне очень страшно, потому что шакалы у нас промышляют обычно ночью. И сейчас я иду, и мне очень страшно. Вы знали, это самый страшный, наверное, мой одиночный поход. Я никогда так не боялся, как боюсь сейчас. Мне еще переходить через лесок небольшой. Это еще страшнее. Ладно, давайте, ребята, удачи. В доме запишу продолжение. Пум, ребят, что думали, все? Пропал аж Сережа, да? Нет, все нормально, я пришел. Сейчас буду кушать. В общем, повторюсь еще раз. Оценю блюдо на 7 из 10. Святославов. В принципе, классно. Очень, я согласен. Если булочки не размякнут, то есть их много влаги не добавлять, все будет хорошо. В общем, ставьте лайки, подписывайтесь на мой телеграм-канал. Ссылка в шапке профиля. Поход выдался классный. Поход на 10 из 10. То есть очень хорошо. Всем удачи, всем спасибо, всем пока, ребята.